Benedict has a question, but he don't speak English too much, and he wanted to ask about this runa. Я вам подарил такую штуку. Oleg will come from Russia by walk. By walk through China. Yes, by walk from China and Laos. And what is this like? It is white and dark black color. White and black. No yin yang. No one. No black. No white. No black. Fita. It is fita. Runa fita. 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 It's letter. It's letter in alphabet. Alphabet. Yes. Alpha. Beta. Yes. It's fita. Это периодическая система химических элементов. Система Менделеева. Можешь ему сказать перевести? It's like a letter, like A, B, C, D in the Greek alphabet, and Russian there is alpha, beta. Очень древний. Это система химических элементов подобие Менделеева. Менделеева? Таблица? Да, yes. What's the story? Inside what story? I don't understand quite it. Probably, yeah, there is something like, what is the meaning, the true meaning of this, and that there is like in the alphabet? Is this есть буддийские знаки? He asked if it's also the Buddhists can use this or can understand this. Зонтик. Umbrella. Or maybe in Mahayana. Mahayana. So, because Mahayana, Buddhism is... Yeah, you talk to some lady Australia. Yeah. Yeah, you understand. We will ask her, because different. Buddhism is divided, Theravada and Mahayana. Uh-huh. Yeah. This is like from China. Yes, I understand. From China. No China. This Lama. Смысл такой, что Лама, Непал, Тибет, Тибет, Тибет. They also have Mahayana. И у них есть в тайском языке есть буквы, которые они могут прочитать. А смысл таком, что мы проецируем. Видите, проецируем. Скажи это ему. При разных проекциях. In different projection, there is a letter in Thai language. Oh, if you can read, can you come here? Because now I understand that maybe there is some meaning in the Thai alphabet. Do you see like what the letter it can be, the shadow? In the Thai alphabet. Могут ли они что-то прочитать? То есть из этой символики. У меня есть что-то, что поможет. Это вот такая вот спиралька, уже развернутая. So this spiral, when you put a light, it will show like the letter. And what kind of letter it can be? Ну и соответственно, как бы проекция, она. Wow. Yeah, and we will ask later after meditation to the monk. Thank you. Welcome. Thank you. Come with me. Read me this. What is it said here? Русская православная элементарная система единства периодических и критических. Русские православные системы. Единство периодичности электроатомов Вселенной. Ну, это то же самое, что таблица Менделеева, только аналог. Есть аналогичная
то таблицы Менделеева, первястки, как золото, серебро. Это эфир. Вот это вот. Читать. Ну, а то, что вот мы изучали в школе. Эфир, это водород. А, вода. Yes. Гели, гели. Хел. Водор, хел. Фтор, неон, кислород. Збишка, йди запитати. А вот, did he say? А что он сказал? He don't know, even he don't want to say, like, when I ask him to look at it, on the shadow and the projection, but he said that he nothing, can see nothing. Because even I think, I don't know this alphabet, but when I saw the projection, it looks like some letters. Yes. Looks like some letters from Thai alphabet. But he say. And Oleg come from Russia by foot. Yes. After stop something. Як долго? How long walking? Сколько ты шел? Я не знаю, не считал. Рок. Два лета. Ну сколько месяцев? Месяц. Ну неделя, две, наверное, в Испании. Too much. Two weeks. Around 2 weeks. After stop. Ah, yeah. Stop. Walk after stop. China and Laos. No, але на границі паспорти в околі часом. Ah, he had a visa. Chinese visa. Laos don't need Chinese visa here. Get. Что он сказал-то? К нему надо прийти, да? He said tomorrow. What he said tomorrow? He wouldn't understand. I think we should ask the monk who is speaking English, that he would know more. And I think he's wise man also, the guy who is leading all our chanting and everything. And he's speaking English, so maybe he would know more about it. Он не очень хорошо знает английский и не понял, о чем идет речь. Хорошо не понял, что он, о чем идет речь. Он не увидел никакую проекцию. Ну и не захотел заморачиваться, так я это понимала. Но он сказал welcome. Да, он сказал welcome. Но он говорит о том, что нужно найти. Ну, есть один из монахов, который хорошо говорит по-английски. А, ну вот это тот. Вот, it's monk who's leading, speaking. Yes. After meditation, like walking, sitting and lying, we can come to this monk and ask him again about this. Yes. Вот что он имел в виду, что надо подойти к. Надо подойти к монаху, который ведет медитацию, после этого рассказать. А сколько ты имеешь? Where you have it from? It's from Russia. Yeah, but from who? From the monastery? Где это нашли? С православного ортодоксийного монастыря. Ну как это, а как делается любое открытие, оно приходит нескольким людям одновременно на разных материках. Вот это открытие сделано в России. Это открытие, открытие. Это еще не попсует? No, don't worry. Не у вами еще так? Это открытие, которое было сделано в Америке, в России и где-то в Европе. С чего тут сделано? It's like metal steel, not steel, not... Что это за материал? Это припой. Меч, не меч, не металл. It's not only one material, it's mixed. Это припой. Вот. Special. Это открытие. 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 Генетики. Was, it's genetic. Генетичное. Генетичное открытие was open in one time in a few countries. In America, in Russia, in one of countries of Europe. Раньше мы знали. Открыли ten metal? Not metal. Форма. This form. А что та форма може зробити? Вона може те первістки. А до чого послужи? Що та робить? What she found it. Раньше... Она говорит, для чего эта форма, что она делает? Она проецирует символы, то есть она генерирует семантические образы. Семантичные образы, чили языковые.
So by the language, like semantic. Yes. It's linguistic also. Genetic, uh-huh. Linguistic also. Wow. That's. And how you call this? There is a name. Maya Komisarz Beto. Fita. To jest fita. Ah. Super. Fita. It means health. Health. In древний mm-hmm. Russian language, no. It means health. Здоровье. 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 Здоровье, да. Слушай. Добра. То по медитации будем питать. Эти русские получили разрешение на поездку туда, в том числе, что они мотивировали желание свое попасть к этому доктору. То есть, ну, такая, знаешь, более-менее нормальная тема. Ему, им очень надо попасть к этому доктору, им разрешение такое дали. И они поехали туда, а у этого доктора... Брат родной, тоже тибетец, живет в Нижнем Новгороде, в России. У него там клиника, и он живет в России. И в России они брали с собой еще, помимо проводников, которые ведут туда, потому что дорогу ты туда сам никогда не найдешь, это понятно. Нет карт, нет ничего, это ну, закрытое королевство. Там они брали с собой чувака, какого-то представителя из России, Тибета, короче, который знает древний тибетский язык, на котором они там разговаривают. Потому что там даже с английским делать нечего. Они разговаривают на древнем тибетском. Вот этом. Как называется? Королевство? Мустанг. Мустанг. Я могу показать карту Непала. Это просто территория Непала, Мустанг, а само королевство называется. Ты думаешь, туда надо, да? Мустанг. Я не думаю ничего. Я думаю, что надо поговорить с какой-то там австралийкой, которая сама ламовая, если... Сейчас? Здесь? Ну да, она же здесь. Он сказал, вам нужно поговорить с ней, потому что она приверженца буддийской вот этой лама-ветви. Пойдем это пообщаемся. Это другая ветвь. Надо брать с собой эту, Патрисию. Ты понял? Она уже все поняла. И очень заинтересовалась. Надо брать ее с собой. Она очень любит поговорить. Давай вместе ее возьмем.